Как с помощью школьного мела потушить костер? Всем hello, или же привет, с вами Мишаня Тер, и сегодня я покажу, как с помощью школьного мела потушить костер. Но перед началом напомню, данное видео выполнено профессионалами в образовательно-развлекательных целях. Не повторяйте данные действия без присмотра родителей. Итак, в роли костра у нас свечка, в роли мела школьный мел, в роли огнетушителя стеклянный стакан. И специально приглашенная звезда уксус. Ну а в главной роли углекислый газ, также известен под названием двуокись углерода. Немного теорий. При взаимодействии мела с уксусной кислотой происходит реакция с выделением углекислого газа СО2, который является основным действующим веществом в современных огнетушителях. Для проведения опыта нам надо измельчить мел. Пересыпаем мел в наш огнетушитель. Разжигаем костер. Смешиваем наш раздробленный мел с уксусом. Идет бурная реакция с выделением углекислого газа. И так как углекислый газ тяжелее воздуха, мы можем полить им наш костер. Вот мы и потушили костер.